Девочки, время уже 5 час. Такой ветер был сильный. Тут я, девчонки, дверь стулом приперла, кирпичом. Все раскидал. Вот какой ветер, ветер-хулиган. Вот ведь недаром поется песня. Ветер, ветер, хулиган. Вот хулиган ветер. Все раскидал. Все, говорит, разбросаю, раскидаю. Вот такой ветер. Иду, девочки, поливать теплицу. Ну, а потом дальше продолжу копать. Что-то у меня где-то кофта висела, оставалась. Наверное, тоже ветер разыгрался, кофту мою выкинул. А может, я ее забрала. Ой, посмотрите-ка, куда он мою кофту выкинул. Ох, ветер, ветер, хулиган. Мою кофту, посмотрите, куда выкинул. Вот это да. Обалдеть. Мою кофту ветер куда выкинул, девочки. Ну и ветер, ветер, хулиган. Ой. В бочку выкинул. Ветер. Кофту мою. Ох, сегодня шалит ветер. Ну, дурит ветерок. Разыгрался. Стул покидал, кирпич выкинул, кофту мою в бочку выкинул. Пусть, говорит, стирается. Ой, девочки, смех на палочке. Ладно, буду сейчас поливать свою тепличку. Свои помидорчики. Все, что тут растет, буду проливать. А то ветер хулиган балуется, дурит. Вот. Такой у нас ветерок тут. Баловник. Хулиганчик такой. Балуется. Все вещи разбросал, раскидал. Включим шланг. Водичку включим в шланге. Пойдем поливать. Ой, водичка теплая, девочки. Вот сейчас все прольем. Ой, как бы телефон тоже не залить свой.
Вот, девочки, редиска прорастет. Водой поливаешь, она быстро прорастает. И завтра я домой ее заберу. Сейчас капусточку прольем. Завтра, дай бог, все живы-здоровы будем, посадим ее. Вот. Ну все, девочки, пролила теплицу, все пролила. Помидоры, не помидоры. Короче говоря, все, что есть, все пролила. Вот. Ну, теперь что? Моя задача докопать здесь. Вот здесь вот докопать. Ну и если получится, что-то здесь начать копать. Так вот. Сейчас время 5 час. Где-нибудь 7:30 пойду баню топить. Вот. Ну, все потом покажу, когда пойду баню топить, сколько где что накопала. Тут немножко такие вот у нас облака, как сетка натянутая на небо. Тонкий материал натянули. Вуаль появились. Вот. Ветер шалит, ветерок. Вот. Ну и мы продолжаем работать. Так, ну что, девочки, время у нас уже 5 минут 10. Моя работа. Вот тут вот начала я грядочку новую. Завтра надо будет мне ее докопать до обеда. Очень, девочки, начало трудно, потому что с тропинки лезут корни. Вот пока я тут выравнивала эту тропинку, я 3 ведра вот таких зеленых мусора унесла на кучу. Перекопала здесь, девочки. А тут уже перекопано, просто на той неделе перекопано. Дождем немножко прибито. Вот. Это у нас все вот это поле перекопанное, просто это свежеперекопанное. Тут тоже все, девочки, докопала. Вон там тоже видно, что свежеперекопанное. Сегодня целый день занималась копкой. Вот это сегодня тоже все вот прокопала. Вот. И вот тут. Завтра мне надо до обеда вот эти 2 грядки прокопать. И все, что накопано, после обеда начинать садить, делать посадку. Баню я, девочки, мальчики, затопила. 2 раза уже подкинула дровишек. Вот, сейчас пойду дом затоплю. И 3-й раз подкину дрова. И все, и пойду в баньку потом. Надо уже все окна тоже позакрывать. Оля у меня приехала, вон там машинка стоит. Сейчас еще, девочки, лопухи нарву. Наложу на коленко лопух и на ступню правой ноги. Вот. Может быть, лопухами, девочки, буду лечиться на своем родном огородике, любимом. Вот. Вот такая красивая у нас, девочки, природа, небо. О, вообще шикардос. Шикардос. Ой. Ну иду уже, хромаю, девчонки. Хромаю. Иду уже, хромаю. Так. Вот это вроде был лопух у нас. Да, вот сейчас, девочки. Ой. Как бы мне не спутать. Вроде лопух. Вот, сейчас я 4 лопуха сорву. 2 на колено положу. Вот. И 2 положу на пятку. Вот так вот, девочки, буду лечиться. Профнастил
пока лежит. Слава, наверное, уже после посадки займется крышей моей. Вот. Так что, девочки, мальчики, все. Сейчас дома печку затопим. И будет у нас тепленько. Оля приехала с мужем. Там еще у них помощник. Теплицу я уже тоже закрыла. Галину свою закрыла. Вот. Сейчас все тоже затоплю печку. Дровишек домой занесу. Оля сегодня с 5 утра на работе была. Она говорит, пойду спать. Сил, говорит, нет, не могу. Я говорю, иди отдыхай. Завтра, говорю, день будет. Будешь заниматься завтра. Она у меня капусту попросила, рассаду, говорю. Придешь завтра, как раз, говорю, я тоже буду садить. Заберешь. Вот. Так что так. Сейчас, девочки, дровишки закинем маленько. Проветривать открою. Сейчас откроем вьюшечку. Так, у меня тут остатки, опилки всякие, не опилки, мелочевки. Сейчас все тоже это закинем в печку. Вот. Затоплю дом. Потом в баню пойду дрова подкину. Так, сейчас я вас на стульчик поставлю. Вот так. Мне еще надо, девочки, домой тоже дровишек затащить. Девочки, как будто кто-то по глазам бегает. Такое ощущение приятное. Подтопим дома печку, чтобы спать было тепленько. Все равно, девочки, хоть на улице тепло, а до середины июня все равно топишь дома. Даже можно, даже иной раз до конца июня топишь. Все равно прохладно ночью, влажно. Даже не то, что прохладно, а влажно. Вот так. Так. Сейчас надо убрать. Ну все, девочки.
Печка затоплена. Будет топиться. Так, это у меня березовая кора. Так, девочки, мальчики, у нас прекрасное воскресное утро. Небо такое голубое, травка зеленая. Галя там ползает. Приехала Галя. А я с утра, девочки, как обычно, после банного дня у меня стирка. Вот. С утра встала. Сегодня, девочки, спала до 20 минут 8. Встала, пошла в баню, постирала, набрала воды. Сходила, девочки, еще теплицу открыла, потому что жарища такая. Так, сейчас, девочки, я, как обычно, шторки, говорю, эти веревочку мне надо зацепить за ручку. Ой. Вот так вот затягиваю я. А то створки, девчонки, захлапываются. Ой, простите, я вас туды-сюды мотаю немножко. Вот, все зацепила. Проветриваться, пускай проветривается. Тем более вчера баня была. Все равно это все тут взаимосвязано. Мои шикардосные здания. Вот. Что, девочки, иду копаться. Иду копаться. До обеда накопаю. Девчонки, смотрите, вот эти вот Анютины глазки, да, виола по-другому, они стреляют вот с этой грядки. Сколько сюда она выстреливала. Обалдеть. Я уже вот с той грядки собрала. Туда пересадила. Вот. И тут потом буду копать. Тоже надо будет отсюда пересадить. Ой, моя работенка. Моя работенка. Сейчас, девочки, откроем теплицу. Ну как, я ее открыла. Просто я была в тапочках домашних. Что-то тут вчера так хорошо пролила, что не захотела в них идти. Редисочка. Редисочка. Свойская. Жалко, блин, Владька уехал, не попробовав редиски. Ну да ладно. Он ее особо не любит. Огурчики у меня тут сходят. Вот. Так что Оля вроде сказала, у нее что-то 2 штуки плохие. Вот ей надо 2 штуки дать огурчиков. Эти банки я сегодня соберу, уберу, потому что буду садить капусту. О, муравьев, девочки, сколько! Офигеть! Вот видите? Заразы даже по теплице ползают. Вон. Вот ты. Муравьишки. Перчик у меня вон один уже цветет. Вон это вот терн, девчонки, ползет. Блин, как он меня заколебал, этот терн. Ой, мне уже тоже надо и в теплице прибираться. Не знаю, может на следующей неделе капусту рассадить. Вот эту вот надо всю. И пекинскую капусту надо уже на место посадить. А то она у меня вырастет. Потом, как я ее должна пересаживать. Пока, девочки, в теплице бардак у меня. Пока бардак. Так, ну ладно, вот что тут еще показывать. Копаться буду. Перекопаю 2 грядки. И до обеда, если успею, разрежу грядочки, подготовлю, разровняю. Ну, а после обеда посадка. Какая у нас красота.
Красотищная. Ладно, девочки, работаю. Так, ну что, девочки, мальчики, я докопала грядки, две грядки. Вот. Время уже 38, без 22. А так обычно я в час хожу на обед, но тут думаю, надо докопать. Ну и все. А после обеда буду заниматься посадкой. Девчонки, я, наверное, семейный лук сегодня посадить просто физически не успею. Мне бы, дай бог, сегодня посадить капусту и лук эксибишн. Вот. Помидоры тоже не знаю. Посмотрим по помидорам. Вроде бы еще ночь холодная. Может, даже я и не буду сегодня помидоры садить. Вот. Думаю, что я сегодня только успею посадить капусту и лук эксибишн. Ну, там у меня еще петуньки, вазончики посадить. И думаю, что все, наверное. На следующей неделе посажу лук, потому что его надо замачивать. А я его забыла замочить сегодня. Постирала, а лук замочить забыла. Так что так. Ну ладно, останется на следующую неделю. Главное, чтобы земля была подготовлена. И все. Вот, пошла я, девчонки, обедать. Я еще не ела, не пила. Все старалась докопать. После обеда будем садить. Думаю, что еще тепличку надо, наверное, будет пролить. Так как жарко, сухо. И за неделю может это все пересохнуть.